Добрый день, дорогие друзья! Меня зовут Евгений Божьев. Хочу сегодня рассказать вам, откуда берется храп. Очень многие люди жалуются на то, что у них появился храп и не знают, что с ним делать. И медицина, по большому счету, тоже молчит на эту тему. Вот. Кроме того, что там какие-то хитроумные приспособления созданы для продаж, больше ничего никто не делает. Так вот, от чего же берется храп? Что это такое? И, соответственно, как с ним бороться? Вот, ну, сначала расскажу, почему появляется храп. Храп – это слабость мягкого неба. Ну, вы знаете, у нас есть твердое костное небо, а за ним висит так называемая небная занавеска, мягкое небо. Вот это мягкое небо, оно состоит из мышц. Вот, соответственно, мышцы эти иннервируются нервом, который проходит вот миндалиной, а спереди миндалина прикрыта душкой, передняя душка миндалины, так и называется. И вот в этих передних душках миндалин проходит нерв, который нервирует вот это наше мягкое небо. Храп – это когда мягкое небо становится патологически слабым, то есть висит, просто висит. Тогда оно перекрывает просвет гортани, и мы для того, чтобы вдохнуть, на вдохе оно выталкивается и потом снова опускается под своим весом. Выталкивается, опускается. Именно вот это дребезжание вот этого мягкого неба, это и есть храп. Из-за чего? Из-за того, что оно стало слабым. Из-за чего оно стало слабым? Становится мягкое небо слабым именно из-за того, что передавливаются нервы, которые проходят в передних дужках миндалин. Они могут либо передавливаться, если, например, человек с склонностью к полноте. Там откладывается жир, передавливается и, соответственно, нарушается иннервация, и мягкое небо становится слабым. Вот. Либо часто это бывает у курильщиков, когда люди много курят, вот, то идет интоксикация и просто убивается этот нерв, убивается токсинами, там, тем же самым никотином. И в этой ситуации ничего сделать невозможно, потому что нерв просто убит. Вот, и восстановить что-то невозможно. А вот если человек просто поправился и появился храп, или бывает еще, когда человек много нервничает, тогда мы говорили, что во время нервотрепки напрягаются все мышцы, да? Вот, и тогда тоже может появиться храп, когда человек много нервничает. И он связан это именно с напряжением. Вот тут достаточно просто-напросто взять и пальчиками расслабить вот эту, растянуть эту переднюю небную занавеску. Вот. Ну, самому себе это сделать достаточно проблематично. Почему? Потому что, ну, во-первых, туда некомфортно лезть к себе в горло, а во-вторых, потому что там на слизистой есть рвотные рецепторы. И в случае, когда идет раздражение слизистой, то есть палец туда засовываете, дотрагиваете, и сразу возникает рвотный рефлекс. Соответственно, его надо как-то убирать. Вот как обычно я делаю, я беру, опрыскиваю горлышко 2% раствором лидокаина, жду, пока все занемеет, вот, и потом пальчиком просто беру и оттягиваю вот эту переднюю небную дужку, расслабляю ее с обеих сторон, с одной стороны и потом с другой. Занимает это буквально несколько минут. Неприятная процедура, сразу говорю. Почему? Потому что туда, когда кто-то лезет в горло, это очень неприятно. Вот. Но поскольку это недолго, то это люди переносят нормально. И, как правило, на какое-то время храп уходит. Вот. На какое время, это опять-таки зависит от человека, то есть от того, какой образ жизни он ведет. Да? У кого-то это может на несколько лет уйти, у кого-то на несколько месяцев, вот, но результат положительный есть всегда. Вот таким образом совершенно несложно убрать храп, но только в том случае, если вы не курите. Если вам это видео понравилось и вы нашли в нем ответы на имеющиеся у вас вопросы, вы можете дать мне знать об этом в комментариях, а также поставить лайк и подписаться на канал. Если вы хотите узнать больше, переходите по ссылке, которая находится под видео, и записывайтесь в онлайн-школу здоровья, благодаря которой вы забудете про боли и болезни и научитесь быть здоровым без лекарств. На этом я прощаюсь с вами и до встречи в новом ролике, вот буквально уже совсем скоро. Благодарю вас.